нас уже на связи с нами гость, поэтому давайте поговорим с ним. Сегодня у нас очень много тем, связанных с международной политикой. Мы все видели выдающиеся со всех сторон высказывания, которыми бросается Лавров и российский МИД, о том, что евреи сами виноваты в Холокосте, и о том, что тот факт, что Зеленский имеет еврейские корни, никак не мешает ему быть фашистом. Это говорит Лавров, вспоминая еврейские корни Гитлера и прочее. Ну, в общем, глобальный, огромный стыд мы испытываем за Российское Министерство иностранных дел. Так вот, у нас на связи бывший министр иностранных дел Андрей Козырев. Сейчас мы с ним поговорим, я надеюсь. Здравствуйте. Здравствуйте. Первый вопрос, который хотим вам с Кирой задать, это вот в последние дни все обсуждают, скажем так, рукотворный кризис в российско-израильских отношениях действиями Лаврова, потом ответом еще и в социальных сетях, в официальном аккаунте МИДа в Твиттере, продолжает эскалация этого конфликта. Вот это все делается, на ваш взгляд, как опытного дипломата, осознанно? Это такая новая политика? Или это по глупости ляпнули и теперь пытаются хорошую мину при плохой погоде сохранить через социальные сети, все это обсмеивая? Но я думаю, что это закономерный итог такого морального падения, и в том числе дипломатии. Потому что дипломатия, она, конечно, следует политической линии, и следовать такой политической линии, которая уже давно вообще выходит за все рамки, даже еще до войны. А война, конечно, оказалась таким рубежом, который уже подвел черту. То есть даже те, кто закрывал глаза, кто не хотел видеть, увидели реальность. Я, между прочим, с первого дня призывал наших дипломатов вообще всех уйти в отставку, потому что дальнейшее их присутствие там, оно просто их дискредитирует и ставит в очень убогое такое морально тяжелое положение, что бы они ни думали. Они не могут не видеть, что происходит вокруг. Я всегда говорю о том, что есть часть населения у нас, которая смотрит телевизор, и, может быть, они действительно не знают вообще, что происходит. Но дипломаты, которые находятся за рубежом, они, конечно, смотрят и видят новости и газеты по всему миру и так далее, и они не могут сказать, что они не знают. Значит, они знают. Ну и Лавров, он раньше был не глупым человеком, он был у меня замом, и я его продвигал. И это был мой выбор. И я его потом, собственно, назначал в ООН представителем, потому что он был очень хорошим дипломатом и умным человеком. Но, видимо, понимаете, вот моральная деградация, она начинает постепенно, вот я смотрю еще на некоторых других людей, постепенно сказывается и на мозгах, как ни странно. Вроде бы умный человек, но хорошо, там стал, ну, извините за откровенность, просто подлецом, но все равно он остается умным. Нет, оказывается, вот это я не знаю. Я, конечно, не психолог, но, может быть, это известный феномен, но для меня это новость, что, оказывается, нет. То есть происходит и такая умственная деградация. И вот это результат ее. Но, понимаете, когда человек начинает врать вообще и говорит, что на Украине там сплошные фашисты и так далее, но уже после этой лжи все остальное – это как бы довесок. И вот так и развивается. Вот они это начали лгать, потом стали лгать про Зеленского. Теперь, ну что еще сказать? Ну вот, и они все фашисты, и вот там Гитлера даже приплели. То есть уже моральных тормозов нет. Может быть, нет худа без добра, с одной стороны, потому что все равно никто не слушает наших дипломатов, и никто им не верит, и Лаврову уже давно никто не верит. А вот Израиль, может быть, и проснется сейчас, и начнет осознавать, и многие другие, между прочим, глядя на это, начнут осознавать вообще, что они тоже закрывали глаза. Вот вы в предыдущей части говорили, что люди закрывали глаза, может быть, нарочно закрывали глаза. Сейчас это уже невозможно становится. И, может быть, это в своем роде неплохо, потому что это будет такой, знаете, звонок будильника для многих из тех, кто до сих пор, как Израиль,
пытался какой-то там нейтралитет какой-то соблюдать и так далее. Будильника, в некотором смысле. Если сегодня мы много обсуждали в нашем эфире о том, что 9 мая Путин, по сообщениям, по крайней мере, американской разведки, может объявить мобилизацию, может как-то эскалировать войну и так далее. Если Путин действительно пойдет на это, если, не знаю, откроет второй фронт, не знаю, ударит куда-нибудь ядерным оружием, то какой ответ Запада можно ждать? Потому что сейчас кажется, что все, что мы видим, это то, что Макрон разговаривает с ним по 2 часа по телефону, и как будто бы больше не происходит ничего. Санкции были, теперь вроде бы как и, они, по крайней мере, никак на Путина не влияют. В общем, может ли что-нибудь Запад сделать по-настоящему, чтобы Путина остановить? Вот задаете много вопросов, я понемножку развел две вещи. Одна вещь, что он может объявить войну, там, но это бессмысленно, над этим уже сейчас все смеются в мире, что там и так идет война. Это только в российской пропаганде до сих пор война называлась не войной. А теперь она будет, наконец, и в российской пропаганде называться войной, но от этого, извините, мало что, наверное, изменится. Хотя, может быть, это будет так же, как вот эта глупость, заявленная моим бывшим заместителем. Может быть, это тоже будет некоторый такой звонок для тех, кто смотрит российское телевидение. Сейчас им кажется, что там ничего не происходит. Но если они объявят войну, то люди начнут думать: ого, война, значит, там что-то такое, действительно, кровь льется и так далее. То есть я думаю, что, может быть, это будет даже неплохо в этом смысле. А так это вообще ничего не изменит. Теперь вторая часть, что они могут объявить мобилизацию. Да, могут, потому что они относятся к молодежи, они относятся к вооруженным силам, к солдатам в основном, конечно, и офицерскому составу, особенно младшему, как просто к пушечному мясу. Им наплевать, сколько там людей погибнет. Уже там огромные жертвы, давно перескочившие за то, что Советский Союз в свое время в Афганистане потерял. Ну и что, их это не волнует. Другое дело, что, может быть, опять-таки, это чудовищное последствие гибели этих людей. Это очень жалко. Но, может быть, это тоже несколько разбудит вот ту часть российского населения, которая закрыла глаза или смотрит телевизор и ничего не понимает, правды не знает. Может быть, они тоже подумают: ага, мобилизация, так это же наши дети пойдут. Это не пойдут дети кремлевских вождей, а это пойдут дети вот тех самых россиян, которые сейчас, может быть, и не отдают себе отчета, что происходит вообще на Украине, что идет реальная война. Поэтому, может быть, объявление войны и призыв массовый, это может быть даже в своем роде полезно с точки зрения пробуждения российского общества. Российское общество должно как-то проснуться. Андрей Владимирович, у меня последний вопрос про дипломатию. Какие методы, какие способы давления дипломатические, да, не мы говорим про военные, не говорим про танки, не прямые боевые столкновения, а вот какие дипломатические способы еще остались у мировых лидеров, чтобы повлиять на Путина, чтобы как-то приблизить конец этой войны, кроме звонков, которые уже стали таким мемом в интернете, что вот Макрон в очередной раз позвонил, поговорил с Путиным, или какой-нибудь министр иностранных дел надеется на скорейшую встречу с министром иностранных дел России. Какие еще способы остались давления, общения, коммуникации с российским режимом в контексте всего происходящего? Ну, я вот, например, предлагаю в Твиттере, когда я пишу, и пытаюсь этого добиться. Кстати, у меня очень, относительно большая поддержка, уже почти 50 тысяч поддерживают это. И я знаю, что многие люди, которые создают общественное мнение на Западе, тоже поддерживают. Это то, что вот 9 мая. Но 9 мая вообще проводить парад в условиях войны с Украиной или пытаться этот парад превратить в какое-то продолжение войны против фашизма, которая была в свое время и Великой Победой, конечно. И эту Великую Победу сейчас, это просто, знаете, это кощунство над победой. Вот то, что сейчас происходит, вот эта пропаганда, что там
нацисты и так далее, советский народ, российский народ заплатил огромную цену за победу над настоящим фашизмом. И сейчас сравнивать или какую-то устанавливать связь – это просто чудовищное кощунство. Поэтому вот я думаю, что тут есть какая-то почва еще, ну, например, осуждение бывших союзников, Соединенные Штаты, Франция, Англия, это вот те все и многие другие, которых сейчас у нас называют тоже пособниками нацистов. Это были союзники Советского Союза, российского народа в войне против настоящего нацизма. И они могут сейчас поднять голос, например, и осудить вот это кощунство над общей победой. Это возможно. Могут не прийти послы, это то, что, за то, что я выступаю, не прийти военные атташе на парад. Ничего они там нового не увидят, они так все это знают. А сигнал все-таки будет. И может быть, кто-то из россиян, опять-таки, кто любит смотреть парад, но я раньше любил смотреть парад, когда это не было таким кощунством, то, может быть, у них возникнет вопрос, так, а где же трибуна традиционно иностранных там послов, гостей и так далее. То есть, может быть, это тоже. Я все думаю о том, что вот вы делаете великое дело, вы замечательные люди, вы пытаетесь разбудить, говоря правду, вот эту массу населения, которая либо обманывается сама и хочет обмануться, либо просто обмануты. И тех, и других, я думаю, полно. Но если они услышат правду, если они на параде увидят правду, что вообще никаких союзников близко нет, даже послов, может быть, это тоже, опять-таки, немножко заронит у них сомнения и заставит задуматься. А так, Спасибо. конечно, это бессмысленная дипломатия. Это не дипломатия, это показуха. Я при всем уважении к Макрону, я счастлив, что победил именно он на выборах, а не это вот как раз неонацистская у него была соперница. Это вот реально неонацистская. Но ну, почему он это делает, это трудно понять. Есть очень много людей, у которых иллюзии или какие-то желания. Может, он думает, а вот мне вдруг я позвоню, и вдруг что-то удастся. Ну, вот это будет мне очки. Ну, и замечательно, пусть пытается, что в конце концов. Спасибо большое. Андрей Козырев, Спасибо экс-министр большое. иностранных дел России, поделился нам своим мнением о всем происходящем. Спасибо большое.